Снова кто-то в дверь стучит. Ой, опять спина болит. Ой, полежу-ка малость. О, зуб на лифочке висит. Ой, наступила старость. Я все утро не могу вдеть в иголку нитку. Замотала в шарф ногу. Ползаю улиткой. То запор, а то понос. Вот с лавочки упала, а на голове волос очень мало стало. И в ушах всегда шумит. То в жару, то в стужу. Сердце бьется, норовит выпрыгнуть наружу. Мерзну с ночи до утра из овчины тапки. Нету в старости добра, нет и сил у бабки. То чихаю, то чешусь, то не спится ночью. Упаду, так разлечусь я на 100 кусочков. Вот в туалет зачем пришла? Ой, долго вспоминаю. То с вязанием устала, сидя засыпаю. Говорят, придет склероз. С ним проблем немало. Кто-то приходил всерьез, а я дверь не открывала. Не хожу я по врачам, нету денег столько. Я лечусь по вечерам клюквенной настойкой. Выпью рюмочку, потом наливаю кружку. Обнимаемся с котом, голосим частушки. Забываю, где болит, в норме все сосуды. Лучший доктор айболит, клюквенное чудо. А потом опять они, немощь да усталость. Коротаю свои дни, сетую на старость. Зуб, что еле жив давно, думаю оставить. Денег нет все равно, чтоб железный вставить. Ем овсянку по утрам, запиваю квасом. Все равно ж не по зубам колбаса да мясо. Крохи пенсия моя, мне не по карману. Коли вставлю зубы я, без порток останусь. Я ж совсем не олигарх и не депутатка. Дырки в старых сапогах, на пальто заплатка. Экономлю свет везде. В зале, в туалете. Вот ночью встала по нужде, врезалась в столетник. Коль прижмет радикулит, кот мне спину лечит. Он со мною говорит прям по-человечьи. Потеряла я ключи. Ой, да, завалились где-то. О, снова кто-то в дверь стучит. Не маразм ли это?